Всем привет, мои дорогие! Я рада видеть вас на своем канале. Надеюсь, вы рады меня слышать. Я уже много комментариев прочитала по поводу Судаковой. Почему не делаю обзоры на нее? Вы знаете, у меня такой сейчас охват фриков, что я элементарно просто не успеваю. Да и я как-то вот смотрела, обсуждала, ничего не меняется. Катится Судакова по наклонной. И как-то я зашла к ней на стрим, где она с этими, или это не стрим был, ну, в общем, с этими гульками она сидела, бухала, несла ересь какую-то. Я закрыла на крестик. Я даже не стала все это пересматривать, даже на скорости. Мне аж, знаете, вот какое-то отвращение от нее было. Ну, не знаю. А вот буквально недавно мне в ленте попался шортс. Шортс Судаковой, это шортс Жанны Личутиной. И я посмотрела шортс и дальше зашла к Жанне на канал, чтобы дальше посмотреть. И вы знаете, там, конечно же, классная подборка, сделана нарезки. И я посмотрела, я просто вот в шоке пребывала, просто в шоке пребывала. До какой степени уже Судакова просто опустилась. Вы знаете, там не только то, что она вот спивается, да, от одиночества. Там просто само вот это вот одиночество. То, что, ну, у нее действительно нет никого из мужчин, ну, кто бы был с ней рядом, кто бы был на постоянной основе, а не ради там какой-то ночи, да, и просто вот постоянно быть одной, не иметь каких-то вот друзей, которые вот действительно были бы ей друзьями, а не просто какой-то выгодой. И я вот не знаю, она действительно поедет кукухой конкретно. И сейчас у нее уже там эта фляга свистит. Ну, ладно, да, когда она там пьяная, она несет всякую пургу. Но она же и трезвая тоже такая же. Мало чем она отличается от того, когда она пьяная. Как она эти лайки просила и говорила, руки у вас заняты. Даже, знаете, вот не хочется повторять, заняты руки чем. А на мусульманку, как она там высказалась, фу, просто вот, знаете, до блевоты невозможно смотреть такого человека. И зашла я, когда заглядывала к ней на стрим, да, стрим-видео с этими гульками, что она сидела, ахинею несла. И посмотрела я в комментарии, да не только под этим видосом, там под всеми. Там один сплошной негатив. Вы представляете, насколько ее вот же трясет от этого негатива? Я не думаю, что ее не трясет от всего этого. Нет, ну, она может, конечно, говорить, что она там плевала на эти комментарии, она там не читает их, и ей пофиг. Такого быть не может, чтобы человек не читал комментарии. Вот она и заливается из-за этого, да, и потом вот получается, что у нее вот идет такой мусор, такая грязь, такая чернота из ее рта. Фу, это ужасно. А про погибшего ребенка, как она говорила, пересказывала. И вот это вот я посмотрела, да, шорцу Жанны, как она пыталась из своего лица сделать такое переживающее, да, и в то же время не могла сдержать даже смеха, потому что, видимо, понимала, что ей вообще пофиг на все это, ей лишь бы языком почесать и контент запилить. Вот это ужасно, вот это такое поганство. Ну, не знаю, ребят. Просмотрев все Жанины шорцы, понимаешь, насколько баба низко опустилась. Насколько низко просто рухнула. Ну и что? Что здесь скажешь? Ну, что здесь говорить, что здесь обозревать, когда катится по наклонной? К ней же заходят только ей гадость написать. Там никто особо не преклоняется перед ней. Она уже, по-моему, никого и не блокирует, ничего там не чистит, потому что если чистить, то там будет вообще трындец. И просмотров у нее не будет. Видимо, ее колотит, что не может она сейчас денег заработать, и просмотры у нее маленькие, а за квартиру платить надо, жить как-то надо, и кричит она счастливая, и у нее якобы и любовь есть, и квартира
квартира у нее есть. Инка, никакой у тебя там любви нет. Никого у тебя нет. Ты одна сама у себя. Никаких у тебя денег нет. Ты даже сама себе жалеешь на шмотки. Ты реально ходишь в оборванном тряпье, пока оно полностью все не порвется. А то, что есть новое, ну, хотя бы просто свежее, новое, да, складывать в шкаф и не носить, ждать, пока старье до конца все рассыпется на ней. Ну, это жесть, ребят, жесть. Ну и пухнет она тоже, потому что она зажирает свое вот такое настроение злобное, желчное. Она же злая постоянно, ребят. У нее же постоянно злость внутри. Злость на весь мир. Потому что не может она найти себе вторую половинку и уже не найдет. Потому что семьи нет. И что у нее есть, кроме мамы, которую она бесконечно засирает? Подружки? Да какие-то нафиг подружки. Вы думаете, для нее подружки? Подружки, на которых она там визжит, что волосы там рассыпают свои. Ой, короче, ребят, посмотрев на всю эту жуть, я думаю, что я, наверное, больше своего здоровья сберегла, когда я ее не обозревала и не смотрела ее. Сейчас вряд ли я ее буду смотреть, потому что и так меня хватает фриков, которых я смотрю. И при том, что сейчас не особо у меня тоже со здоровьем порядок, и тоже и не досыпаю, и нормально не питаюсь, поэтому мне как-то разобраться бы сейчас с собой, а потом уже думать, кого я окончательно буду на постоянной основе обозревать. Хватаюсь за многое, но в какие-то моменты понимаю, что, знаете, некоторые вещи пропускаешь через себя, смотришь и просто недоумеваешь, как можно быть такими людьми, как можно быть такими лживыми, такими злыми, такими ядовитыми. И на весь белый свет показывать этот позор о себе. Фу, знаете, ну, это ужасно. Но в связи с тем, что вы попросили меня просто высказать свое мнение, и это был не один комментарий, а много комментариев, даже на почту моя зрительница мне написала, что Оля, так давно не было Судаковой, но вот поверьте, даже не хотелось вот там все это пересматривать, весь этот трешняк. Мне достаточно было несколько минут посмотреть единственный ее видеоролик, и у меня тут же вызвало все это отвращение. А когда просмотрела у Жанны, то я просто в шоке. И у Жанны там это четко нарезками, настолько все понятно и ну, показано, что она из себя представляет. Короче, жуть. Фу. Фу-фу и еще раз фу. Там женщиной близко не пахнет. Там просто быдло, которое спивается и которое даже невозможно назвать женщиной. Угу, богатая, вся она там при деньгах, при мужиках. На самом деле ничего у нее нет. Ни мужиков у нее нет, ни богатства у нее нет. Один позор, да, ее преследует везде. Ну, правда, ребят, один позор. Неужели нормальные, адекватные люди стали бы общаться вот с таким вот существом? Но это что касается мужчин. Я не думаю, что мужчина, нормальный мужчина, уважающий себя, завел бы какой-то роман с Судаковой. Ну, ежели только это, знаете, роман-однодневка, одноночка и все. Никого у нее нет, поэтому вот она такая. И я говорю, там уже фляга просто свистит конкретно. Даже не тихо шифером шурша, а уже по скоростному режиму. Мои дорогие, пишите, что думаете вы по этому поводу, оставляйте свои комментарии, оставляйте свое мнение. Но я хочу напомнить, что это лично мое мнение, и я его никому не навязываю. И на этом я буду заканчивать и прощаться с вами. Всех вас обнимаю. Всем пока-пока.